Кенгуру, ты мой печальный младенец. Целыми днями ношу тебя с собой. Хорошо, когда ты спишь, тихо посапывая, совсем не шевелясь. На это время я забываю о тебе, и тебя как будто нет у меня. Тебя как будто нет со мной. Моя талия становится тоньше, спина выпрямляется, словно она в корсете для выправления осанки. Я откидываюсь назад, чувствуя пружинищее прошлое, которое большим разноцветным мечом поддерживает мою спину. Мои глаза приподнимаются вверх от земли и смотрят немного вправо, туда, где будущее, пытаясь разглядеть его контуры. Ну вот ты проснулся, ты зашевелился. Нужно ослабить ремень на талии. Ты же в моем кармане на животе. Я превратилась в сумчатое. Сама не заметила, как стала кенгуру. Я обросла мхом и мехом, чтобы тебе было тепло. Моя спина согнулась, а глаза смотрят вниз на тебя. Как ты там? Удобно ли тебе? Не голоден ли? Тыкаюсь в тебя своим теплым и влажным носом. Улыбаешься. Доволен. Вылизываю тебя своим шершавым розовым языком. Щуришься от радости. Вгрызаешься в мой торчащий для тебя сосок, источающий мед и млеко. Чего же еще? Мои глаза косят вниз и влево. Это верно, они хотят разглядеть то прошлое, из которого ты. Почему ты не вырос за все это время? Почему, просыпаясь, ты забираешь все мое внимание и всю мою жизнь? Почему ты печален, кенгуру?